Для того, щоб навіть думати, тобі треба енергія. Ну, щоб мозг навіть робив, щоб ти думав, щоб ти не нас, що нас зробив Бог? Зачем Він зробив, щоб ми їли? Виводно, прашується, що нас зробив не Бог. Ну, зробив людей, Бог. Зробив би ти зробив їх так, щоб вони не їли. І що? Ми б не робили нічого, бо ми не хотіли б їсти. Ми біжили отак дай. Мені ще битвы прийшлося. Скільки їди... Скільки ти робиш на Основна їду? Основна причина роботи, це є так. на так. да, О, дивись, ти робиш на їду, так. Да. Скільки ти Скільки ти за свою життя потратив mm. на цю їду? Піздец. <laughs> Поєш, умер і все. И все равно в итоге ты умираешь. Ну да, все равно в итоге ты умираешь. И что? Я, блядь, в шоке. Сегодня всю ночь думала. Ну это действительно так. Як я такой, какие в хера достижения? Це кому? Мы вообще никому не надо. Все забудут. Какая разница, как ты выглядел? Через сто, через десять років взагалі всім буде. Якщо чоловік умирає, через десять років всім взагалі похує, як він виглядав. Дай Бог, що нього хоч хто небудь сповнив. На могилку там прийшов, що не так. Скільки воно на могилках людей лежить ніхто до їх не йде, Дім? Тиме. Вони так не що... вилазать з могили. І... Так що яка різниця, як ти будеш виглядати? головна задача в житті це вижити. Ну, то есть, людина, это животные, которые должны адаптироваться до ну, окружающего мира и, уметь и выживать. Себе да, и уметь есть. купить есть. Самая главная задача в жизни. Привет, два человека. You know. Oh. Да. Дай бог мне здоровья, силы. Пора убраться на столе и читать книгу. Да, Такой довненько дла там мне баглов. Куча бабла, хочу бабла. Кто же со мной? Это мой клан. Которого нет, естественно. Ой, я даже поспала, да не маме ни времени. Ай, Леша, ты поспи.

Ясно, Велес, удачі тобі. Щастя і благополуччя. А, я тебе казав вже за цю гарлю, да? молоко буде брати. Кучу бамбла. трачу на хлам. Тож со мной. Это мой клан. Привет, апельсин. Соси кирпич, бой, верни мне бабло. Сейчас давайте поотвечаем чуть на комментарии. Мне лень читать книжку сразу. Слишком тяжелая вещь. Плечи трудно без плана. Слезятся в глазах миражи. жив. Идет караван из Ирана. И много везет щербетов. О, караван. В пути осторожен всегда. Воды нет ни капли в сосуде, гитара устала играть, В пустыне измучились люди. От жестких ирана лучей о караку. Будь проклят вот черный песок. Шайтан тайфун, ты очень а в пустыне ну, ну, жесток. 44, 44, 323 3, Це ж не. 044. Так. Да. Це стаціонарний. 30. Це якісь мошенники мо дзвонили. Я думаю, що це я не можу ніяк на їх позвонити, воно і все. Мені недавно дзвонили, ви виграли мільйон. Потом звонили кредит мне хватило дать. Стационарного. Да. Желтый песок. Да Та нет, там черный песок спивал. Отвечаю на комментарии. Господи, что случилось с гомилками? Это же угли. Д. Где угли? Я не бачу углей. какие-то конченые люди. Да, да. Да Привет, Привет Евгений. Евгений пишет. Евгений пишет, что он до так, Я там знаю. Салам пополам. Друзьям и вам, Тимур. Друг, как она, как э, Не пульс давления. Ну, пульс давления, ну, такие собье башка башка колеца эм. но в основном хорошо отвечаем на комменты зара будем читать книгу давно не читали книгу надо какие смешные ролики поснимать О, а зара отвечаем на комментарии Погнали. О, Каракум, будь проклятый черный песок. Кто пишет Стецько? Да. Шайтан Тайфун. Ты очень в пустыне жесток. Житомирская область, Коростенський район. Це волошка, дуже гарно. Кто бачив вчора Фіолетову Синюю? Мне хтось написал синюю, но она фиолетова. Кветочку, яку я зняв Очень красиво. Кто есть писал, что это ложка. Это точно, что жестко жрешь. Стогна, стогнуть. Хорош. Так, обстановка по кайфу. Особенно, если обратить внимание на то, что что в своей столовой комнате, спальня, на кроватях и под ними целый склад ширпотреба устроили. Да. Склад, ну а где еще склад рубитых на хате? Ясно, Тимур. Это очень классно. Я бы тоже хотел, наверное, в Киеве жить, но еще не знаю. Возможно, в будущем буду. Так. Видео, да, я делал другой подход на турниках и брусьях, кто-то пишет, лучше садись за руль трактора едь работать в поле, чем дурака все время валять. Зачем? Напишу, зачем? Знак випроса. Я хоть з мамою не живу и не жив 25. Ясно. Ну, тут є много нюансов. А чего так? В Київ це ж город возможностей. Столица не, не страна, як то кажуть. Чого так, Тимур? Чего уехал? Имея на сохранение два батона хлеба, несмотря на полную тарелку салата, как только им приспичил в пригоревшую лаваш, еще и помидоры напихать. Да. А что еще отвечат? И будет, да. Красота пишут. Сердечко пошли. Так, кошечка-красавица. Продолжай снимать видео о ней о ней и тузики. И никакого, никого здесь не слушай, Дима. Здесь полно всяких хейтеров, все их раздражает, да ну их. В общем, дякую за петринку Кстати, хейтер Тамара так и пошла. Мама и папа Так. Просто эти видео с его телячими нежностями, похоже, уже почти всех достали. При том, что у меня самого было энное количество кошачьих в квартире. А тут с одной кошкой явный перебор. Та не. Ну чё маты миллион кошек, я их не любит. Он а одну кошку. Кому она просто обожать? Это ты о себе? Хорош. По-украински говори. You know. You know. Напишу. Кто пишет Супер Фест Легион. Сердечко моду шлем. Так, люди, давайте перезапустим уже трансляцию. А я перезапускаю трансляцию заходите на канал, подписывайтесь, кляцайте на ты конченый колокольчик. И заходите в новую трансляцию, которая начинается прямо сейчас. Вот в цей момент, как кончается тя, начинается сразу новая. Погнали. А елки за зацепил. Апс.